Вот, с горем пополам поставили тут второй этот. И знаете, как мы его ставили? Дед вот здесь стоял, направлял. Я сюда лег, ногами давил. За раму держался здесь и вот здесь. И еле-еле, короче, этот одели его. Как вот это вы ставите их, я не понимаю. Вот, дырка вот. Она встает туда вот на зубчик. Вот. И вот она смотрит, вот, видите, корона вот в половину. Она когда будет опускаться, я ее опускаю, и она двигается туда, вот, и она в свое место станет. Вот напротив, да? Угу. Да. И все. Дырку сверлим. Потом вы посмотрите, я вам сейчас объясню. Видите, вот дырка. Под родной, вот, видите, вот от качкита пружина. Она просто встает и все. Почему у вас стук? Что у вас она здесь стоит, и когда вы трогаете, она просто скользит, и вот смотрите, как это происходит. Вот стоит, это все сжимается, и корона просто, типа, вот она, видишь, вместе с ней оп-оп-оп гуляет пружина, короче. Вот по вот этим местам она, видите, тут отработка уже нормальная. И она просто тук-тук-тук-тук, вот у вас от этого звук. И вот, и, короче, как вот это все сделать? Отмеряем, короче, вот на короне. Это расстояние вот, от бортика до бортика. Ой, короче, до конца этой. Чуть побольше. Вот так вот. И с другой стороны отмеряете вот так то же самое. Вот, и смотрите, куда нужно, где нужно начертить. И вот, плюс-минус посмотрели, вот пружина у вас ходит вот так. Упирается вот в этот крайний бортик. Вот в этот. Вот этот. И, короче, отмеряем, размечаем и тут сверлим. И она вот сюда встанет. А вот в этом смотрим, короче, вот у нас получается край бортика, вот этот, вот сюда вот в этом маленьком кругу, в нем и вот прямо напротив вот этого бортика. Бортика вот этот, прямо там, то есть, вот, короче, вот эту вот палочку. Вот так вот. И прямо вот туда вот делайте дырочку. Только вот здесь вот. Вы поняли, короче, вот в этом. Выемки вот в этой. Не вот в этой, вот где точка стоит, вот, а вот там дальше. Ну, вы поняли, короче, когда будете смотреть, вам это будет понятно. И делаем преднатяг так, чтобы, короче, корона была вот так в половину, как у Ротекса BRP. Чтобы она, когда газовали, чтобы она больше сжималась и входила в свое место. Наполовину, короче, преднатяг будет. Типа вот сейчас, когда эту дырку сделаете, понимаете, вот так вот, когда будете вставлять, наполовинку сделаете ее неровно, вот так вот. И она туда будет входить. Ну, вы сейчас поймете, по ходу. Собираем. Этот вариатор просто оделся. Здесь герметиком сделали, здесь. Все протянули. Там с другой стороны сделали герметик. Сейчас будем ставить вот тот вариатор, а потом вот в этом будем делать штучку, чтобы поставить другую пружину. Вот сняли эту шестеренку. Дед говорит, что она в идеальном состоянии, так как и должно быть. А мы, дурачки, на это идем. Повелись, да, вот, блядь. Все сняли. Все чистенько. Сейчас я немножко с химией попшикаю. Все будет нормально. Или не буду пшикать. Я, наверное, тряпочкой протру нормально. Вот это вот я, две крышки. Сейчас я помою их перхером. И будем сливать антифриз и масло. Сняли, короче, пружину. И вот, вариатор сняли. Вот такая вот темка. Вот от кучкита. Это пружина, короче. Вот сам вариатор. Сейчас намотаем сюда ремень. Трос. Сюда зацепим и будем снимать. Потом эта длина останется. Нужно будет снимать съемник. Сняли мы порог, сняли крышку вариатора. Чтобы порог снять, тут откручивается раз болт. Вот тут 2 болт. И вот тут 3 болт. И откручивается крышка на 13 болтов. И все. Потом, чтобы снять нам ремень, нужно сюда вкрутить, короче, ну, в любую из этих дырок. Крутить один болт. Шлицы раздвигаются, снимается сюда ремень. Потом откручивается гайка на 16. Этот вариатор. Это и на 18 откручивается. И дальше он понадобится съемник, чтобы снять этот вариатор.